Ну, после 23 марта, конечно, не очень сами понимаете. А правда то, что вас по снегу тащили, вас прям из камеры насильно вытащили и привезли в прошлый раз на подсудебное заседание? Я бы и коленку показал, неудобно. После этого состояние здоровья у вас ухудшилось? Это намного ощущается, да? А вам необходимо какое-то тюремное лечение? Что именно? Когда меня хотят обследовать в тюрьме, это несерьезно. Это просто натянуть время, чтобы я, наверное, умер в тюрьме. А у меня задача не умирать в тюрьме. Какая ситуация? Видимо, Садыр Джафаров обиделся слишком, когда я ответил ему. Ну, мелковато это, мелковато. И эти дни пройдут, все от Бога. Ну, конечно, хотелось бы, как говорится, жить, но при этом не на коленях, жить как человек. А ваш сын говорил о том, что вам, возможно, угрожают в колонии, угрожает вашей жизни что-то. О чем он говорил? Все относятся с уважением. Я думаю, вот эти издевательства, они наоборот, зная, что у меня проблемы с сердцем после коронавируса, я думаю, это, может быть, и на самом деле специально делается, чтобы инфаркт был или инсульт. Конечно, лучше бы инфаркт, а то инсульт это будешь лежать. Но вообще лучше всего надо выздороветь. И надо, конечно, мелковато это все. А с действующей властью у вас какие-то переговоры по вашему освобождению, что-то велось? Видите ли, вы же знаете мой характер. Со мной надо по-честному. Все эти суды, на самом деле, цирк. Тем более я письменно каждый раз прошу, делайте суды без меня. И один суд вот по Батыкаеву, я не был там, ни в райсуде на оглашение приговора, ни в госсуде, ни в Верховном. Ну, делали вы точно так. Разве я против? Пусть пожизненно дадут. Ну, без меня, не мучили. Все равно однажды я выйду. Куда выйду? Или там, не знаю, по видео, что ли, проводили бы, чтобы я мог отойти, выпить лекарство. Потому что после 23-го, конечно, у меня как бы, ну, сами понимаете. До этого бывало, придут там человек 20 или сколько, обшмонают камеру, как говорится, но так, чтобы, ну, им самим стыдно, всем сотрудникам и так далее. Мой врач после 23-го, главврач больницы, боится заходить. Сегодня мне не дали даже сопровождение даже фельдшера, потому что боятся, что я где-нибудь умру по дороге и придется отвезти. Но у меня задача назло им не умирать. Хотя вы знаете, я когда-то, и кто меня думает, вот, запугать или что, я даже, помню, песню написал, мне не страшно умирать, можете послушать. Но надо жить, потому что это время пройдет, надо выжить. Задача такая. А назло им это кому имеется в виду? Ну, назло всем врагам, что ли, скажем так, или завистникам. На радость близким и друзьям. Надо выжить. А вот вообще... Всем вам желаю крепкого здоровья. А условия содержания у вас какие? Вот расскажите. Условия при Садыре Джафарове намного, скажу честно, лучше, чем при суде. А в чем это? И издевательства. Ну, вы знаете, тюрьма есть тюрьма. Какие бы вам условия не дали, поверьте мне, тюрьма есть тюрьма. И я вам желал бы все-таки ценить волю. В общественности часто вот вы и другие говорят о том, что вот судебная практика там плохая, там, суды подвластные. Ну и при этом многие в общественности говорят о том, что именно вы дали поруку, начаться вот этой судебной поруки под властями, чтобы было. Что можете, как мы Ну, вы знаете, это же идет фактически отбеливание Бакиевых, когда
человека, того же Садыркулова, убили, сожгли, ДТП, Павлюка с окна выкинули, ДТП. Это сейчас как? За окошком дождь играет, Атамбаев виноват. При мне финансирование судов увеличилось в 5 раз. И должны были уже несколько лет все суды идти онлайн. Все было финансировано, все было проставлено. И должен был каждый судебный процесс идти по интернету. И люди должны были видеть. Это сейчас мода Атамбаева поливать. Вы еще не раз меня вспомните.